В один прекрасный день ехали на лыжах. И вот на уровне глаз веточка. Берем 42-34 храпа секатор. Снимаем. Это маленькие веточки. А дальше чуть-чуть потолще веточка. Вот видите? Тоже в глазик. И это вот тоже. Уже народ здесь пытается сломать что-то. А мы будем культурными. Вот так вот. Раз. Раз. А вот эта веточка около 2 сантиметров толщиной. Пошла. И вот это тоже давайте снимем. Хотя она и не в глаз. Но тоже не за компанию, как говорится. 42-34 сека. На все случаи жизни. Физкульт, привет.